제가 여기 우크라이나에 처음 방문했습니다. Я впервые приехал в Украину. 근데 찬양 너무 은혜 받았어요. Я получил большую благодать от прославления. 우리 나샤 이렇게 찬양 팀이 우리 한국에 오면 대히트 칠 것 같아. И если вот ваша команда прославления из Даши поедут в Корею, то будет там очень рады. 할렐루야. 근데 나샤하고 어제 제가 하는 걸 통역을 좀 부탁했었어요. Я попросил Дашу вчера, чтобы она переводила меня. 근데 지마 전사를 좀 데리고 왔어요. Но я потом привел с собой Диму. 왜냐하면 가장 중요한 게 여러분에게 하나님의 말씀이 임하는 시간이에요. Потому что самое важное время это когда на вас сходит слово Бога. 하나님의 말씀이 여러분의 영에, 여러분의 마음에, 여러분의 육체에 임하면 치유가 일어나요. Когда слово Божье сходит на ваш дух, на вашу душу и на ваше тело, происходит исцеление. 아멘. 하나님의 말씀 받는 시간이 가장 중요해요. Поэтому время, когда мы слушаем слово Божье, самое важное. 우리 그래서 이 패스터 목사님이 설교 말씀 전할 때 가장 좋아해야 돼요. Поэтому это время нужно больше всего ценить, когда пастор проповедует слово. 찬양도 좋고 기도도 좋고 다 좋은데 Хорошо время прославления, время молитвы. 찬양 들을 때도 은혜 되고 다 좋은데 И когда мы слушаем прославление, мы получаем благодать, это хорошо. 말씀을 놓치고 가면 다 잃어버린 거예요. Но если вы упускаете слово, то вы упускаете все. 그래서 목사님이 설교할 때 가장 중요한 시간이에요. Поэтому, когда пастор читает проповедь, это самое важное время. 저는 오늘 왔다가 내일 한국으로 돌아갑니다. Я сегодня здесь, завтра я возвращаюсь в Корею. 우리 목사님과 우리 장로님들과 여러 분들이 우크라이나의 복음화 운동 일으키길 바랍니다. И я желаю вам, чтобы пасторы и пресвитеры и все вы подняли движение Евангелия в Украине. 한국이 우크라이나보다 복음을 늦게 받았습니다. Корея приняла Евангелие позже, чем Украина. 한국이 40년 전만, 50년 전만 해도 우크라이나보다 못 살았어요. Потому что взять 40 или 50 лет назад Корея жила хуже, чем Украина. 그때는 굉장히 가난했어요. Тогда Корея была очень бедная. 근데 지금은 한국이 세계 20위권에 들어가요. Но сейчас Корея входит в двадцатку самых сильных стран мира. 한국이 전 세계 20위권에 들어가요. И входит в двадцатку самых сильных стран мира. 한국은 저 시골 곳곳에도 십자가가 있어요. И в любой точке Кореи, в любом селении есть крест. 한국은 어떻게 하든지 복음을 전하려고 그래요. И корейцы стараются делать все, чтобы проповедовать Евангелие. 하나님이 기뻐하셔가지고 그 조그만 나라에 세계 복음화를 하고 있습니다. И Бог очень рад этому делу, поэтому через Корею Он сейчас евангелизирует мир. 우크라이나도 반드시 하나님께서 역사하는 시간표가 올 겁니다. И на Украину также придет расписание, когда Бог будет действовать. 그러려면 여러분들이 하나님의 영원한 계획이 붙잡아져야 됩니다. И для этого вам нужно ухватиться за вечный план Бога. 영원한 계획을 붙잡아야 됩니다. Нужно держаться за вечный Божий план. 지나가는 거 말고 Не за то, что проходит, 사라지는 거 말고 не за то, что исчезает, 하나님의 영원한 계획을 붙잡아야 돼요. а нужно держаться за вечный план Бога. 하나님의 영원한 계획은 말씀에서 찾을 수가 있어요. Вечный план Бога можно найти в Слове. 그래서 예배 시간이 말씀 시간이 중요한 거예요. Поэтому важно время богослужения и время Слова. 여러분의 하나님의 말씀이 여러분의 영에 깊이 들어가고 약속으로 붙잡아져야 하나님께서 여러분을 축복하세요. Только когда Слово глубоко входит в ваш дух, и вы держите за него как за завет, Бог его исполняет. 자, 은혜교회, 이 은혜교회 하나님의 영원한 계획이 뭡니까? Какой же у Бога вечный план на вашу церковь благодать? 하나님의 영원한 계획이 뭘까요? Какой же вечный план Бога? 그 영원한 계획을 잡아야 돼요. Нужно ухватиться за этот вечный план. 자, 그러기 위해서 하나님의 소원을 알아야 됩니다. А для этого надо знать желание 여러분 Бога. 성경 갖고 계시죠? У вас у всех есть Библия. 한국 성경, 러시아 성경 같죠?
И корейская Библия и русская Библия одинаковые. 언어만 다릅니다. Просто они написаны на разных языках. 하나님의 소원이 뭘까요? В чем заключается Божье желание? 성경 66권을 꽉 짜면 피가 나와요. Если сократить и сжать все 66 книг Библии, то останется кровь. 66권 성경을 꽉 짜면 피가 툭 떨어져요. Если вот так выжать 66 книг Библии, упадет капля крови. 그 피가 인간의 피가 아니라 예수 그리스도의 피예요. И эта кровь не человеческая, а кровь Иисуса Христа. 그 성경 구절이 요한복음 3장 16절이에요. И это место из Писания, Иоанна 3 глава, 16 стих. 하나님의 소원을 단 한 구절로 설명하자면 요한복음 3장 16절이에요. Одним стихом можно объяснить все желание Бога. Это Иоанна 3 глава, 16 стих. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 дабы 하십니다. всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 디모데전서 2장 4절에 1 Тимофея 2:4. 모든 사람이 예수를 믿고 «Чтобы все люди уверовали в Иисуса 구원에 이르는 것을 하나님은 소원하세요. и получили спасение». В этом Божье желание. 하나님의 소원이 뭘까요? В чем Божье желание заключается? 하나님의 소원은 하나님을 만나는 게 소원입니다. Божье желание, чтобы люди встретились с Ним. 우리 인간이 하나님을 만나기를 소원합니다. Бог хочет, чтобы люди встретились с Ним. 요한복음 14장 6절. От Иоанна 14 глава 6 стих. 딱 한 길 있습니다. Есть только один путь. 오직 한 길. Только один путь. 그분이 예수 그리스도입니다. И Он есть Иисус Христос. 하나님의 소원이 뭘까요? В чем Божье желание? 우리 인간은 어머니 뱃속에서부터 죄를 가지고 태어납니다. Человек с самого рождения от утробы матери рождается со грехом. 그걸 원죄라 그래요. И этот грех называется первородный. 그 누구도 해결할 수 없어요. Никто не может решить этот грех. 원죄를 가지고 태어난 인간에게 Человек рождается с первородным грехом. 원치 않는 저주 재앙이 옵니다. И к нему приходят проклятия и наказания, которые он не хочет 나는 принимать. 알코올 중독되기 싫어. Он не хочет быть алкоголиком, 난 부자 되고 싶어. он хочет быть богатым, 나는 좋은 대학 가고 싶어. хочет поступить в хороший вуз, 나는 좋은 남자랑 결혼하고 싶어. хочет выйти замуж за хорошего 이게 мужчину. 마음대로 안 돼요. Но не получается так, как хочется. 여러분들이 우크라이나에 태어났어요. Вы родились в Украине, 저는 한국에 я 태어났어요. родился в Корее. 그게 마음대로 안 돼요. И это получилось не потому, что мы 저기 хотели 잘 사는 나라에 этого. 태어나고 싶어요. Хочется родиться в стране, которая богатая, 그게 마음대로 안 돼요. но не получается по нашим желаниям. 아프리카에 태어났어요. Родились в Африке, 굶어 죽는 사람이 너무 많아요. много людей там голодают. 자기 마음대로 태어난 게 아니에요. Они не вправе выбирать, где им родиться. 그걸 운명이라 그래요. Это называется судьба. 인간은 하나님 떠날 때부터 운명을 가지고 С 태어나요. того момента, как человек отошел от Бога, человек рождается в судьбе. 그게 원죄예요. И это и есть первородный грех. 그것 때문에 사람이 죽어요. И из-за этого человек 이 умирает. 원죄를 해결하지 않으면 지옥을 가요. Если не решить первородный грех, то 그래- человек идет в ад. 그래서 인간 스스로 도저히 해결할 수 없어요. Поэтому человек сам решить проблему не может. 하나님의 소원이 여기 있어요. Божье желание заключается в этом. 내가 온 것은 Я пришел 섬김을 받으려 함이 не 아니요 для того, чтобы мне послужили, 도리어 섬기고 но для того, чтобы 내 послужить 생명을 대속물로 и 주려 함이니 отдать жизнь свою ради искупления. 하나님의 소원은 이 지구상에 단 한 사람도 빠짐없이 원죄에서 빠져나오는 거예요. Божье желание, чтобы все, без исключения на этой земле, люди освободились от первородного греха, 저주와 재앙에서 빠져나오기를 원하세요. освободились от проклятия и наказания. 하나님의 소원이 있어요. Есть Божье желание. 눈에 보이지 않아요. Оно невидимо. 눈에 보이지 않아요. Оно невидимое. 인간을 괴롭히고 Есть тот, кто мучает человека, 중독에 빠뜨리고 который делает так, чтобы у человека была зависимость, 집착하게 была 만들고 зацикленность, 분열증에 만들고 было разделение, 정신질환이라 психические болезни. 그렇게 빠뜨리는 놈이 있어요. И есть тот, кто это делает. 요한복음 8장 44절에 나와 있어요. От Иоанна 8:44 написано. 인간을 다투게 만들고 Тот, который сеет распри между людьми, 하나님과 인간을 이간질시키고 который разделяет Бога и человека, 하나님 떠나게 한 인간이 делает так, чтобы человек отошел от Бога, 하나님 만나지 못하고 не мог встретиться с Богом, 교회당 다니다가 ходил в церковь 천국도 못 가고 и не попал в рай. 교회당은 열심히 다녔는데 Просто ходил в здание церкви, 하나님 만나는 길 모르고 но не знал пути к встрече с 죄에서 Богом, 해방받는 길 모르고 не знал пути освобождения от греха 눈에 보이지 않는 사단 귀신을 꺾는 길도 모르고 и не знал, как сокрушить невидимого сатану и бесов. 교회만 다니다가 Он просто ходит в церковь, 종교생활 하다가 ведет религиозный образ жизни, 형식적으로 формальный, 해야 되니까 потому что это надо. 그렇게 살다가 Он живет так, 지옥 가게 만들고 потом идет в ад.
자기 자녀도 그렇게 만들고 и также передает это своим детям. 또 그 자녀도 그렇게 И 만드는 их дети передают своим детям. 눈에 보이지 않는 사단이 있어요. Есть невидимый сатана. 이 사단에게서 우리를 건지시려고 그것이 하나님의 소원이에요. И Божье желание заключается в том, чтобы освободить нас от этого сатаны. 하나님의 소원은 간단해요. Божье желание простое. 구원받는 거예요. Обрести спасение. 구원이란 Спасение 과거, 현재, 미래가 해결되는 거예요. – это решение прошлого, настоящего и 구원이란 будущего. Спасение 하나님의 자녀가 되는 거예요. – это стать детем Бога. 구원이란 Спасение 영원한 축복과 천국이 소망이 내 것이 되는 거예요. – это надеяться на вечное благословение и небесное царство. 하나님의 소원이 뭘까요? В чем заключается Божье желание? 운명, 저주, 사주팔자에서 빠져나오는 거예요. Чтобы освободиться от судьбы, от рока и фортуны. 에베소서 2장 1절 3절에 Ефесянам 2:1-3 허물과 죽었던 우리 написано «Вас, мертвых по грехам и преступлениям». 나도 모르게 이 세상 풍속을 따르고 Мы сами не знали того, как следовали за обычаями этого мира, 문화를 따르고 за культурой, 풍습을 따르고 за традициями, 전통을 따르고 за обычаями, 지식을 за 따라가다가 знаниями 결국은 본질상 진노의 자녀로 살 수밖에 없도록 и жили как дети гнева. 거기서 우리를 건지시는 것이 하나님의 소원이에요. И Божье желание заключалось в том, чтобы избавить нас от этого состояния. 하나님의 소원이에요. Божье желание. 예수 그리스도를 구주로 영접할 때, Когда мы принимаем Иисуса Христа как Спасителя, 내 마음의 구주로 영접할 때 когда принимаем Его как Спасителя в свое сердце, 하나님의 자녀되는 권세를 주시겠다 약속하셨어요. Бог обещает дать нам власть быть чадами Божьими. 요한복음 1장 12절. От Иоанна 1 глава 12 стих. 예수님께서 이스라엘 백성에게 왔는데 Иисус пришел к израильскому народу. 빛이 어둠에 왔는데 Свет пришел во тьму, 어둠이 깨닫지 и 못하더라. тьма не уразумела этого. 그 예수님을 십자가에 못 박혀 죽어버렸어요. И они распяли Иисуса на кресте. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자는 А тем, которые приняли Его и верующие во имя Его, 하나님의 자녀되는 권세를 줬다. дал власть быть чадами Божьими. 하나님의 소원은 여러분에게 딱 한 가지입니다. Божье желание только в одном 잘 заключается. 사는 거, 행복하게 사는 거, Не то, что хорошо жить или 부자로 사는 거, быть счастливыми, быть 좋은 대학을 богатыми, 가는 거, окончить хороший вуз, 좋은 남자 여자를 만나서 행복하게 사는 거, или выйти за красивого мужчину, жениться на красивой девушке и быть счастливым. 하나님의 소원이 아니에요. Это не Божье желание, 하나님의 소원은 а Божье желание 하나님 만나는 거, – это встретиться с Ним, 죄에서 빠져나오는 거, освободиться от греха, 사단의 손아귀에서 운명에서 해결되는 거, освободиться от рук сатаны, от судьбы. 구원이에요. Это спасение. 오늘 이 구원이 여러분 이 은혜교회에게 넘치길 바랍니다. И я желаю, чтобы это спасение наполняло вашу церковь благодать. 이 구원의 길을 잘 말하는 은혜교회가 되길 바랍니다. И я желаю вам, чтобы ваша церковь могла правильно говорить о пути спасения. 많은 사람이 아는 것처럼 모릅니다. Многие люди считают, что они знают, 예수 그리스도가 모든 문제 해결하심을 모릅니다. но многие из них не знают, что Иисус разрешитель всех проблем. 복 받으려고 합니다. Они хотят получить благословение, 하나님께 달라고 합니다. просят 부자 되게 해주세요. быть богатыми, 건강 주세요. просят здоровья, 행복하게 해주세요. быть счастливыми, 자녀들 잘 되게 해주세요. чтобы дети имели 교회 успех, 부흥하게 해주세요. чтобы возродилась церковь. 싹 다 종교입니다. Но это все равносильно религии. 예수 그리스도는 우리에게 부자로 만들려고 하는 그리스도가 아니에요. Иисус Христос для нас не тот Христос, который делает нас богатыми. 예수 그리스도는 의사로 온 게 아니에요. Иисус Христос пришел не как врач. 예수 그리스도는 정치가로 온 게 아니에요. Иисус Христос пришел не решать политические вопросы. 예수 그리스도는 구원자로 오신 거예요. Иисус Христос пришел как Спаситель. 예수 그리스도는 구세주예요. Он Искупитель. 이 그리스도를 바로 아는 교회가 되길 바라요. Я желаю, чтобы ваша церковь правильно знала этого Христа. 하나님의 관심입니다. Божье внимание. 두 번째, Второе. 하나님의 관심 뭘까요? В чем заключается Божье внимание? 마태복음 9장 35절 38절에 Матфея 9 глава с 35 по 38 예수님께서 стих. 제자들을 데리고 다닙니다. Иисус взял с собой учеников. 예수님이 우십니다. И Иисус плачет. 애통합니다. И Он скорбит. 추수할 곡식은 휘어져 가는데 И Он говорит, что посмотрите, как побелело. 추수할 일꾼이 없다. Поспела жатва, но нет делателя жатвы. 복음 받을 사람이 천진데 Многие должны принять Евангелие. 복음 모르는 사람이 너무 많은데 Много людей не знают Евангелия. 복음을 알려주는 사람이 없다. Но нет тех, кто говорит об этом Евангелии. 예수님이 누군지 정확하게 말해주는 교회가 없다. Нет церкви, которая точно говорит, в чем заключается Евангелие. 예수님이 누군지 정확하게 말해주는 목사가 없다. Нет пастора, который точно бы сказал, кто такой
Иисус. 예수님이 누군지 정확하게 말하는 장로가 없다. И нет пресвитера, который точно объясняет, кто такой Иисус. 그런 신학교가 없다. И нет такой семинарии. 예수님이 우시면서 이렇게 말씀하세요. Иисус плакал и говорил об этом. 예수 그리스도 이 복음을 들을 사람이 너무 많은데 Многие должны услышать Евангелие Иисуса Христа, 추수할 일꾼이 없다. но нет делателей для жатвы. 하나님의 관심은 딱 한 가지입니다. Божье внимание на одном сосредоточено. 구원받을 사람이 너무 많은데 Много людей, которые должны получить спасение. 정확한 구원의 길을 말해주는 사람이 없는 걸 애통해 하십니다. И он скорбел, потому что мало тех, кто говорит об этом пути спасения. 예수님의 하나님의 관심은 한 가지입니다. У Иисуса, у Бога одно внимание, 마귀에게 눌린 자를 빼내는 겁니다. чтобы освобождать тех, кто был подавлен дьяволом. 이 지구상의 세상 임금은 마귀입니다. И князем этого мира является дьявол. 여러분과 저는 언어가 달라요. Мы говорим с вами на разных языках. 생김새도 달라요. Мы внешне отличаемся. 문화도 У 달라요. нас разная культура. 그런데 한 가지는 똑같아요. Но одно сходство есть, 영적인 존재예요. что мы духовные существа. 하나님을 만나야만 행복할 Что мы 존재예요. счастливы только когда встречаемся с Богом. 인간은 어떤 것으로도 행복할 수 없어요. Человек ничем другим не может быть счастливым. 물고기는 물에서, Рыба живет в воде, 나무는 뿌리 дерево в 땅에서, земле, 새는 공중에서 а 날듯이 птица в воздухе. 창조의 원리입니다. Это принцип сотворения. 인간은 하나님과 함께야만 행복합니다. Человек счастлив только тогда, когда пребывает вместе с 하나님 Богом. 떠난 것이 불행입니다. И отход от Бога – это несчастье. 하나님의 관심, 우크라이나에 대한 하나님의 관심은 한 가지입니다. И Божье внимание на Украину в одном заключается. 그리스도 모르는 자들, Чтобы те, кто не знал Христа, 그래서 저주와 재앙 가운데 있는 자들, которые находятся поэтому в проклятии и в наказании, 질병과 가난에 시달리는 자들, которые подавлены болезнью и нищетой, 하나님 만나는 복음이 증거되지 않는 그 현장에 관심이 있다 이 말이에요. Божье внимание вот на этих местах действия, где не проповедуется Евангелие. 하나님의 관심은 사도행전 3장 1절에 10절에 있습니다. Божье внимание – это Деяние 3 глава с 1 по 10 стих. 성전 미문에 앉아있는 안진뱅이, Хромой, который сидел у красных ворот храма. 나이가 40살이 됐어요. Ему было 40 лет. 성전 미문에 있는 안진뱅이, Он сидел у красных ворот храма. 성전에 들어가지 못하고 예배드리지 못한 그 사람, Этот человек не мог войти в храм и не проводил богослужение. 교회 앞에는 왔는데 그리스도 모르는 사람, Он пришел к церкви, но не знал Христа. 영적 안진뱅이. Это духовно хромой человек. 하나님의 관심은 영적 안진뱅이에 있어요. Божье внимание сосредоточено на духовно хромом человеке. 40년 동안 단 한 번도 성전에 들어가서 그리스도란 얘기를 들어본 적이 없어요. 40 лет он ни разу не входил в храм и не слышал там о Христе. 하나님의 관심은 안진뱅이에 있어요. Божье внимание – это хромой. 하나님의 관심은 사마리아 성에 있어요. Божье внимание – это город Самарийский. 형식적으로 예배는 많이 드리는데, Проводят богослужение формально, 기도도 열심히 하는데, усердно молятся. 사마리아 성, Но город Самария, 많은 사람이 붙었던 더러운 귀신들과 중풍병자, 많은 병자들이 있는 그 성, этот город, где очень много было больных, прокаженных и обладаемых дьяволом. 목사님이 아닌 빌립 집사님이 내려가서 복음을 전파합니다. И там проводят Евангелие не пастор, а диакон Филипп. 사마리아 성에 내려가 빌립이 그리스도를 백성에게 전파하니 И диакон Филипп пошел в город Самарию и начал проповедовать Христа. 많은 사람들이 빌립의 말을 듣고 Многие люди слышали слова Филиппа, 그가 하는 일을 따르더라. и они следовали за тем, что он говорил. 그 다음에 어떤 일이 벌어졌어요? И что после произошло? 그 다음에 벌어지는 일이에요. Что произошло после этого? 그리스도를 정확하게 듣고 따르니 Когда они услышали точно о Христе и последовали за этим, 예수님이 누군지 정확하게 들으니 они услышали, кто такой Иисус, 내 인생에 잡혔던 중풍병이 떠나가고 и тогда они освобождались от своих проказ. 붙었던 더러운 귀신이 떠나가고 И тогда нечистые бесы оставляли их. 많은 사람이 나으니라. И многие получали исцеление. 하나님의 관심은 사마리아 성에 있습니다. Божье внимание – это город Самарийский. 하나님의 관심은 교회에 있는 게 아니라 Божье внимание – это не церковь, 그 교회가 복음을 말하는 교회에 관심이 있습니다. а на церкви, которая говорит Евангелие. 하나님의 관심은 사도행전 16장 10절에서 28절에 있습니다. А Божье внимание – это Деяние 16 глава с 10 по 16 стих. 바울이 빌립보에 전도하러 갑니다. Павел проповедует в Филиппах, 갔더니 루디아라는 여자가 강가에서 빨래를 하고 있어요. и он увидит там женщину по имени Лидия, которая была у реки. 그 많은 여자들 중에 바울이 다른 말 한 적이 없어요. И среди множества этих женщин 기도처가 어디 있습니까? Павел спрашивал, где дом молитвы? 기도할 곳이 있습니까? Где можно помолиться? 하나님이 루디아의 마음을 여사 바울의 말을 청종케 하신지라. И написано, что
Бог отверз сердце Лидии, и она внимала тому, что говорил Павел. 루디아가 바울을 자기 집으로 드립니다. И Лидия приводит Павла к себе домой. 우리 집에 와서 기도해라. И она говорит: придите ко мне домой и молитесь за 바울과 меня. 루디아의 만남, Это встреча Павла и Лидии. 교회를 세웁니다. Поставить церковь. 하나님의 관심이 어디 있을까요? Божье внимание, на чем 그 оно сосредоточено? 루디아를 만나고 바울이 현장을 나가요. А Павел встретил Лидию, потом пошел на место действия. 귀신 들린 한 여자가 계속해서 바울에게 말해요. И одна бесноватая женщина все время говорила в сторону Павла. 하나님의 큰 종으로 너희들에게 구원의 길을 전하는 자다. Она начала говорить, что есть рабы Божьи великие, которые проповедуют вам спасение. 바울이 봤어요. Павел это увидел. 빌립보를 잡고 있는 저주의 세력을. Увидел силы проклятия, которые держат Филиппы. 바울이 봤어요. 빌립보를 잡고 있는 흑암의 세력을. Павел видел силы тьмы, которые держат Филиппы. 그 귀신 들린 여종 하나 때문에 온 동네가 귀신 문화로 잡혀 있는 그 영적 현장을. Он увидел духовное место действия, что из-за вот этой бесноватой женщины вся местность получает влияние. 오늘 여러분 영적인 눈을 여시기 바랍니다. Поэтому сегодня я желаю вам открыть духовные глаза. 지금 우리가 달고 있는 이 눈은 옷 입고 먹고 마시는 데 필요합니다. Наши физические глаза нам нужны для того, чтобы мы видели, во что мы одеваемся, что мы едим и что пьем. 그런데 이 눈 뒤에 있는 영적인 눈이 떠야 돼요. Но мы должны видеть то, что не видят наши физические глаза, а видят духовные глаза. 우크라이나의 영적인 문제가 뭘까요? Какая духовная проблема Украины? 이 나라의 역사는 사단의 역사는 뭘까요? Как сатана действует в этой стране? 이 나라를 잡고 있는 여러분의 정신을 잡고 있는 사단은 뭘까요? Как сатана держит ваш разум? 다툼입니다. Через ссоры, 이간질입니다. через разделение. 우크라이나 사람들이 일 하나 되지 못하게 하는 겁니다. Он делает так, чтобы украинцы не объединялись. 우리나라 사람하고 좀 비슷해요. Это похоже на корейцев. 우리나라 땅덩어리 조금 해요. А Корея, она очень маленькая. 근데 남과 북으로 나눠져 있어요. И к тому же она разделена на север и на юг. 계속 싸워요. И постоянные ссоры. 우리나라 남한만 해도 조금 해요. Южная Корея очень маленькая. 동서로 나서 계속 싸움해요. И она также делится на запад и восток, и между ними распри. 목사들끼리 싸워요. Ссоры между пасторами, 장로들끼리 싸워요. между пресвитерами, 집사들끼리 싸워요. между диаконами ссоры. 사단의 역사입니다. Это сатана действует. 사단의 역사입니다. Это действие сатаны. 복음 전하지 못하도록 하는 사단의 역사입니다. Сатана действует, чтобы не проповедовали 우크라이나의 Евангелие. 정신을 잡고 있는 사단의 역사는 뭘까요? А какое же действие сатаны здесь? Как сатана здесь держит разум? 우크라이나 사람끼리 하나 되지 못하게 하는 겁니다. Чтобы украинцы не могли объединиться, 복음 운동 못하게 하는 겁니다. чтобы не могли вести движение Евангелия, 교회가 하나 되지 못하게 하는 겁니다. чтобы церковь не объединилась. 바울이 빌립보에 가서 그 여종 하나를 통해서 빌립보에 잡고 있는 흑암을 본 겁니다. И Павел пошел в Филиппы, и он через эту женщину бесноватую увидел тьму, как тьма действует в той местности. 바울이 기도합니다. Павел молится, 바울이 복음을 전합니다. и он проповедует 그 Евангелие. 귀신 들린 여종에게 И говорит этой бесноватой женщине. 예수 그리스도 이름으로 즉시 나오라. Он говорит: во имя Иисуса Христа выйди из нее дух. 예수 그리스도 이름으로 붙었던 귀신아 떠나가라. И во имя Иисуса Христа бес выйди из нее. 귀신이 떠나갑니다. И бес выходит. 바울의 능력입니까? Это сила Павла была? 아닙니다. Нет. 바울 안에 있는 예수가 그리스도라는 그 메시지가 그리스도의 이름으로 능력으로 나간 겁니다. И бес вышел через имя Иисуса Христа, который был в Павле. 오늘부터 은혜교회 기도하시기 바랍니다. Поэтому с сегодняшнего дня, Церковь Благодать, молитесь, 우크라이나의 정신을 잡고 있는 사단의 세력은 떠나갈지어다. чтобы силы тьмы, которые держат мышление украинцев, были сокрушены и отошли прочь. 우크라이나에 잡고 있는 가난과 질병은 떠나갈지어다. Чтобы нищета и болезни, которые держат Украину, отошли прочь. 우크라이나 잡고 있는 이간질하는 귀신의 세력은 떠나갈지어다. Что бесы, которые разделяют Украину, отошли прочь. 그리스도는 하나님의 이름이에요. Христос – это имя Бога. 그리스도는 지금도 살아계시고 Христос живой и сейчас. 그리스도는 지금도 만왕의 왕이십니다. Он и сейчас является царем царей. 여러분이 그리스도를 부르는 날 흑암이 떠나갈 줄 믿습니다. И когда вы призываете Христа, тогда отходят силы тьмы. 잡혀있던 것들이 떠나갈 줄 믿습니다. И тогда вся связанность отходит. 하나님의 관심입니다. Это Божье внимание. 하나님의 관심은 또 있습니다. Есть еще Божье внимание. 바울이 귀신을 쫓아내보냈더니 그 정치하는 권력 있는 놈들이 바울을 감옥에 집어넣어요. Когда Павел изгнал беса из бесноватой, тогда политики, имеющие власть, посадили его в темницу. 바울은 로마 시민권을
자였어요. Павел был гражданином Рима. 로마 시민권의 특권이 뭔지 압니까? Вы знаете привилегию быть гражданином Рима? 사람을 죽여도 당장 감옥에 안 집어넣어요. Когда гражданин Рима убивал другого 그리고- человека, его не садили в тюрьму. 그리고 아무리 잘못해도 채찍으로 안 때려요. И что бы он ни сделал, его никогда не били. 감옥에 집어넣으면 반드시 재판을 통과해서 Для того, 감옥에 집어넣어야 чтобы 돼요. его посадить в темницу, нужно было обязательно через суд. 바울이 사람 죽였습니까? А Павел, он что, убил человека? 귀신 들린 여종을 고쳤어요. Он исцелил бесноватую женщину. 그랬으면 동네가 박수 쳐야 되는 거 아니에요? И ведь, по идее, вся эта местность должна была радоваться. 우리 찬양팀이 찬양하는데 귀신이 떠나가요. Вот если хор прославляет и отходят силы тьмы, 우리 여기 계신 목사님이 설교하고 복음 전하는데 귀신이 떠나가요. когда пастор встает за кафедрой и проповедует Евангелие, тогда бесы отходят. 그럼 우크라이나 대통령이 표창장 줘야 되잖아요. И тогда президент Украины должен дать как благодарность какую-то грамоту. 왜? 정신과 의사가 못 고치니까. Почему? Потому что пастор делает то, что не могут сделать психологи и психиатры. 아무리 뛰어난 의사라도 정신과 귀신 들린 병을 못 То 고치니까. есть какой бы выдающийся врач не был, но психиатр, он не может исцелить от психической болезни. 그러면 우크라이나 대통령이 목사님한테 성가대한테 표창장 줘야 되잖아요. И тогда президент должен Украины дать награду и пастору, и хору, который прославляет и изгоняет бесов. 바울이 귀신 들린 여종을 고쳤다 이 А 말이에요. Павел исцелил бесноватую женщину. 그런데 어떤 일이 벌어져요? Но что происходит? 마귀는 그걸 가장 싫어해요. Дьяволу это не нравится больше всего. 마귀는 복음이 증거되는 걸 싫어해요. Дьявол не хочет, чтобы передавалось Евангелие. 마귀는 다른 건 다 해도 그리스도가 증거되는 걸 싫어해요. Дьявол хочет все, но чтобы не проповедовался Христос. 그래서 바울을 감옥에 집어넣는 거예요. Поэтому он делает так, чтобы Павла посадили в 이게 темницу. 사단의 역사예요. Это действие сатаны. 정사와 권세를 잡고 있는 사단의 역사예요. Это действие сатаны, который держит силы и власти. 복음을 막아요. Препятствует Евангелию. 복음으로 하나 되는 걸 막아요. Чтобы не объединились в Евангелие. 이간질해요. Разделяет. 사단의 속임수예요. Это обман сатаны. 바울이 자기를 변호하지 않고 나는 로마 시민권이다 내지 않고 감옥에 들어가요. И Павел не защищал себя, не говорил, что он гражданин Рима, он просто идет в темницу. 거기서 하나님의 계획을 찾아요. И там он видит Божий план. 우리는 조금만 어려우면 교회 안 다니고 Когда к нам приходят маленькие трудности, мы не ходим в церковь. 우리는 조금만 어려우면 하나님 안 믿고 Нам немного тяжело, и мы не верим в Бога. 하나님이 나에 대한 계획이 없어서 그래요. Потому что нет плана Бога на меня, я этого не вижу. 바울이 감옥에 들어가요. Павел оказался в темнице. 하나님께 밤중에 기도하고 찬양해요. И он ночью молится и прославляет Бога. 감옥이 생긴 이래로 기적이 일어났어요. И впервые за все существование темницы происходит чудо. 죄수들의 발목에 착고에 차 있는 모든 것들이 풀어져 버려요. Все вот эти узы открываются и освобождают. 기도와 찬양의 힘이 이렇게도 커요. Вот настолько велика сила молитвы и прославления. 간수가 죽으려 그래요. И страж, он хотел покончить с собой. 그때 당시에는 죄수가 한 명 도망가면 죽어야 되거든요. И в то время, если страж упускал преступников, не смог их остановить, то он должен был умереть. 간수가 죽으려고 자결을 하려고 그래요. И страж хотел убить себя. 바울이 저 감옥 밑에서 얘기해요. Но Павел из глубины камеры говорит: 네 몸을 상하지 말라. не причиняй себе вреда. 우리가 여기 다 있다. Мы все здесь. 간수가 지하 감방으로 내려옵니다. И тогда страж спускается 바울 앞에 엎드립니다. и преклоняет колени перед Павлом. 자기 태어나서 처음 본 광경이거든요. И он впервые видит этих людей. 바울 앞에 부복합니다. И он преклоняется 엎드립니다. перед Павлом. 어떻게 하면 구원 얻겠습니까? И он говорит: как же мне спастись? 자, 하나님의 관심 여기 있습니다. Вот в этом Божье внимание. 우크라이나 사람 중에 Чтобы среди украинцев, 교회도 다녀봤고 те, которые ходят в церковь, 열심히 다녀봤고 усердно ходили, 기도도 많이 해봤고 которые много молились, 성가대도 열심히 해봤고 которые были и участвовали в прославлении, 그런데 구원받지 못한 것 같은 거야. но они не спасенные. 뭔가가 희미한 거야. Они не уверены в своем спасении. 확신이 없는 거야. Нет уверенности. 열심히 할 때는 있는 것 같고 Когда они усердствуют, им кажется, что они спасенные. 그런데 열심히 안 하면 자꾸 떨어지고. А если они не усердствуют, то они падают. 제가 그랬어요. Я был таким. 저는 어머니 뱃속에 있을 때 교회 다녔어요. Я от утробы матери я ходил в церковь. 그런데 27살 때 그 구원의 확신이 없는 거예요. А в 27 лет у меня не было уверенности в спасении. 교회를 단 한 번도 빠져본 적이 없어요. Я 제가. ни разу не пропускал служение церкви, 그런데 구원의 확신이 없는 거야. но не имел уверенности в спасении. 내가 구원받았을까? И я думал, спасенный ли я? 나는 나쁜 짓도 안 했는데 Я ничего плохого не 왜 сделал. 우리 집은 너무너무 힘들까? Но почему же моя семья испытывает такие 우리 아버지는 трудности? 왜 술을 못 끊을까? Почему мой отец не может
не может бросить 우리 пить? 집은 왜 이렇게 가난할까? Почему моя семья такая бедная? 계속해서 나이 먹을수록 갈급해졌어요. Я с каждым годом проявлял все больше жажды. 오늘 이 간수가 그래요. И страж был таким же. 공무원이에요. Он был чиновником. 감옥 소장이에요. Он был ответственным за темницу. 그런데 자기 인생이 뭔가 갈급해요. Но в своей жизни он испытывал жажду. 하나님의 관심은 구원 얻을 자, 갈급한 자에게 있습니다. Божье внимание сосредоточено на тех, кто должен получить спасение, и на тех, кто имеет жажду. 은혜교회 여러분 일어나서 그 갈급한 자를 찾아 복음을 전해주시기 바랍니다. Поэтому, церковь, благодать, поднимайтесь, проповедуйте Евангелие именно этим жаждущим людям. 여기 우크라이나 4,500만 명. Украина это 45 миллионов человек. 교회는 다니는데 Они ходят в церковь, 구원의 확신 없고 но не имеют уверенности в спасении. 기도 응답 없고 Нет ответа на молитву. 내가 만난 복음을 내가 만난 예수님을 누구에게 전달한 적이 한 번도 없는 И ни разу не проповедовали Евангелие об Иисусе Христе другим людям. 예수가 누군지 제대로 모르는 Не знают, кто такой Иисус. 그런 신자가 너무 많다는 거예요. Очень много таких людей, 저같이 таких как я. 제가 27살 때 복음을 받았어요. Я в 27 лет принял Евангелие. 정확하게 내가 믿는 예수가 누군지 들었어요. Я услышал, кто такой Иисус, в которого я верю. 나 혼자 살기도 힘들었어요. Мне было трудно жить одному. 나 혼자 살아가기도 힘들었던 내가 В то время мне трудно было одному жить. 나와 같은 사람에게 복음을 전하기 시작했어요. Но я начал проповедовать Евангелие тем людям, которые находятся в таком же состоянии, что и я. 하나님이 목사까지 만들었어요. И Бог поставил меня пастором. 그래서 오늘 여러분에게 증인으로 여기 와서 Поэтому 여러분한테 말씀 전하기 сейчас 위해서. перед вами я стою как свидетель и проповедую вам Слово. 여러분 하나님의 관심이 어딘 줄 아십니까? Вы знаете, на чем Божье внимание 교회 안에 сосредоточено? 교회는 다니는데 갈급한 자 있어요. На тех, кто ходит в церковь, но жаждущие, 영적인 문제로 시달린 사람 많아요. которые подавлены из-за духовной проблемы, 정신질환, которые имеют психическую 알코올 болезнь, 중독, 알코올 중독, зависимость от алкоголя, 마약 중독, от наркотиков, 타락 разврата. 너무너무 많아요. Очень много таких. 그런데 교회에서 답 못 주면 어디 가겠어요? Но если церковь не даст им ответ, то куда они подадутся? 이 교회 이름이 은혜교회, 그레이스 Ваша 교회. церковь называется благодать. 하나님의 은혜가 넘치는 교회가 되길 바랍니다. Я желаю вам, чтобы ваша церковь наполняла Божья благодать, 사람 살리는 교회가 되길 바랍니다. чтобы ваша церковь оживотворяла людей, 하나님의 소원이 있는 교회가 되길 바랍니다. чтобы на вашу церковь было Божье желание, 하나님의 관심이 있는 교회가 되길 чтобы 바라요. Божье внимание было на эту церковь. 다른 건 좀 못해도 돼요. Даже если вы не можете что-то другое сделать, ничего страшного. 교회 안에 있는 사람 빨리 살리세요. Оживотворяйте людей, которые внутри церкви. 그리스도가 누군지 바로 전달하세요. Проповедуйте правильно, кто такой Христос. 사단에게 속지 마세요. Не обманывайтесь сатаной. 현실 문제에 속지 마세요. Не обманывайтесь реальными 육신 проблемами. 문제에 속지 마세요. Не обманывайтесь физическими 인간 간의 проблемами. 갈등에 속지 마시고 Не обманывайтесь в отношениях и конфликтах с людьми. 여러분이 오늘 나를 향한 하나님의 영원한 계획이 붙잡아지면 여러분의 인생을 하나님이 인도하시지 Если 않습니까? вы ухватитесь за Божий план на себя, то Бог будет руководить вашей жизнью. 마지막 하나님의 절대 계획입니다. И последний – это абсолютный Божий план. 하나님의 계획은 안 바뀝니다. Божий план не меняется. 그 계획이 제자입니다. И этот план заключается в ученике. 마태복음 28장 18절에서 20절. Матфея 28, 18, 20. 하나님의 계획입니다. Божий план. 너희는 가서 Идите 모든 민족으로 제자를 и 삼아라. научите все народы, 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀고 крестя их во имя Отца и Сына и Святого 내가 Духа, 분부한 모든 것을 가르쳐 지키리라. уча их соблюдать все, что я повелел вам. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너와 항상 함께 있으리라. И се я с вами во все дни до скончания века. 하나님의 계획은 제자에 있습니다. Божий план – это ученик. 하나님의 계획은 그 제자와 함께하는 데 있습니다. Божий план – это быть вместе с таким учеником. 하나님의 계획 붙잡기 바래요. Поэтому держитесь за Божий план. 여러분 어떤 일을 하십니까? 직업이 뭡니까? Какая у вас профессия? 어떤 직업이라도 괜찮습니다. Чем вы занимаетесь? Неважно. 복음 전하는 직업이면 돼요. Через эту профессию проповедуйте 내 Евангелие. 직업이 어떤 직업이라도 괜찮아요. Неважно, чем я занимаюсь. 쓰레기를 줍는 직업이라도 Если я подметаю, 밑에서 일하는 직업이라도 если у меня не такая хорошая работа, 상관없어요. это неважно. 예수님의 12제자는 거의 어부였어요. 12 учеников Иисуса практически все были рыбаками. 그 어부가 사람 살릴 어부가 됐어요. Но эти рыбаки начали ловить потом людей. 마태복음 4장 19절입니다. Матфея 4:19. 나를 따라오너라. Следуй за мною. 내가 너로 사람 낚는 어부가 되게 Я 하리라. сделаю тебя ловцом человеков. 마가복음 16장 15절 20절입니다. Марка 16, 15, 20. 온 천하 만민에게 복음을 전파해라. Проповедуйте Евангелие всей твари. 뱀을 집어 올리고 독을 마실지라도 Будете брать змей, пить
해를 받지 아니하고 яд, и это не навредит вам. 병든 사람에게 손을 얹으면 나으리라. Будете возлагать руки на больных и исцеляться. 하나님의 절대 계획이 오늘 이 교회에 성취되길 주의 이름으로 축복합니다. Я благословляю вас во имя Господа, чтобы абсолютный Божий план начал исполняться с вашей церкви. 아멘. 마지막 사도행전 1장 8절. И последнее Деяние 1:8. 오직 성령이 너에게 임하시면 땅 끝까지 증인되리라. Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете свидетелями до края земли. 하나님의 언약을 붙잡으세요. Держитесь за Божий завет, 하나님의 영원한 언약을 붙잡으세요. за вечный Божий завет. 예수님이 그리스도 되셨어요. Иисус — это Христос. 석가모니가 예수가 아니에요. Не Будда — это Иисус. 석가모니가 Христос. 그리스도가 아니에요. Не Будда — это Христос. 마리아가 그리스도가 아니에요. И не Мария — это Христос. 예수님이 그리스도예요. А Иисус — это Христос. 내 인생, 우리 모든 인생을 해결하시고 모든 문제 끝내신 예수가 그리스도. Иисус, который решил все мои жизненные проблемы. 하나님의 언약을 붙잡으세요. Держите за Божий завет. 언약을 붙잡아요. Держите за завет, 말씀을 붙잡아요. за Слово, 영원한 말씀을 붙잡아요. за вечное Слово. 이 말씀이 이 교회에 성취되어서 우크라이나 전 지역을 살리는 교회가 되길 주의 이름으로 축복합니다. И благословляю вас, чтобы это Слово оживотворило вашу церковь, и ваша церковь спасла всю Украину. 함께 영광의 박수하겠습니다. Вся слава Богу. 저는 여러분 만나서 너무 반갑습니다. Я очень рад встрече с вами. 세계복음화하기 같이 저와 여러분이 세계복음화해서 너무 반갑습니다. Я очень рад, что мы вместе с вами евангелизируем мир. 저는 내일 한국으로 돌아갑니다. Я завтра возвращаюсь в Корею. 여러분 이 은혜교회를 놓고 우리 목사님과 딸을 놓고 장로님을 놓고 기도하겠습니다. Я буду молиться о церкви Благодать, о пасторе, его дочери, о пресвитерах. 여러분이 15개 이 우크라이나 시작해서 15개 나라를 살리길 바랍니다. Я желаю вам, начиная с Украины, оживотворять все 15 стран бывшего Союза. 유럽에 러시아 말 하는 사람들을 살리기 바랍니다. Оживотворяйте в Европе людей, которые говорят на русском языке. 저는 한국말로 세계복음 하겠습니다. Я буду на корейском евангелизировать мир, 여러분 러시아말로 세계복음 а 하십시오. вы на русском евангелизируйте мир. 뭐라고 외치면 됩니까? Как надо? Что нужно провозглашать? 예수는 그리스도다. Нужно говорить: Иисус есть Христос. 모든 문제 해결하셨다. Разрешил все проблемы. 우리 다 따라합시다. 예수는 그리스도. Давайте скажем: Иисус есть Христос. 모든 문제 해결자. Разрешитель всех проблем. 할렐루야. 기도하겠습니다. Я помолюсь. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, благодарим Тебя. 은혜교회를 축복하시고 Благослови Церковь Благодать. 우리 목사님을 축복하시고 Благослови пастора. 우리 장로님들을 축복하시고 Благослови пресвитеров. 은혜교회가 세계복음하게 하옵소서. Пусть Церковь Благодать евангелизирует мир. 하나님의 영원한 계획이 성취되게 하옵소서. Пусть исполнится вечный Твой план. 예수님 이름으로 축복하며 기도합니다. Именем Иисуса Христа благословляем и молюсь. 아멘.